господин Гросман в альбоме при открытии завода с иностранными инвестициями говорил о том и близко проверяющим органам не подходить к этим предприятиям вплоть до увольнения. Это его слова были. что на самом деле оказалось оказалась ситуация очень банальная мы возвращаемся в 90-е и не понимаем каким образом мы прежде чем начать трудовую деятельность на э, территории Украины все руководители предприятия были осведомлены Полностью мы все придерживаемся правовых норм, которые установлены в Украине. Все действия, которые мы провели, проводили и проводим сейчас э, на территории предприятия, на территории Харьковской области, Краснокутского района. Кстати, это, такой, это депрессивный район, э, в котором предприятия практически не существует. Наше единственное успешное предприятие, которое работает. А не это ли причина того, что это успешное предприятие кому-то понравилось? Или для того, чтобы просто-напросто да, какими-то незаконными требованиями сделать все для того, чтобы оно больше не работало. Что получается? Я привез с собой продукцию нашего предприятия. Это продукция, которая сертифицирована по всем нормам украинского законодательства. Это продукция, которая сертифицирована Европейской сертификационной комиссией РИЧ. Для того, чтобы эта продукция могла качественно и э, в тех объемах, которые необходимо продаваться на территории Западной Европы. Эта продукция востребована. Она востребована в Западной Европе. Почему? Потому что мы провели тщательное переоборудование завода. Я еще раз хочу сказать, вложены миллионы, это не просто миллионы. Мало того, в данный момент завезено новое оборудование из Америки которая стоимостью в 14 миллионов евро, что мне делать? мне выводить инвестиции из Украины или просто напросто? Мы готовы сотрудничать со всеми органами власти, мы готовы сотрудничать со всеми проверяющими структурами, но блокировать действия и хозяйственную деятельность предприятия это недопустимо. Поэтому от лица инвесторов мы должны решить э, эту проблему таким образом чтобы предприятия и люди, которые стоят здесь, могли и дальше сотрудничать. Я не могу понять, в чем нас обвиняют. Обвиняют в том, что мы производим органические сложные растворители. мы, да, мы их производим. Эти растворители можно купить в любом супермаркете на территории Украины и уже в очень многих Западной Европы супермаркетах строительных. Нас обвиняют в том, что мы производим какое-то непонятное топливо которые даже технически невозможно произвести на нашем оборудовании. Мы готовы сотрудничать, привезите там технологов, сделайте анализы, возьмите пробы, но воровать продукцию 11 систем — Это вся продукция, которая была распределена по международным контрактам на экспорт. Поэтому, еще раз хочу сказать, мы готовы сотрудничать и готовы предоставлять всю документацию. Но производ, который сейчас происходит здесь, в данный момент, то есть его надо останавливать. Иначе у меня месяц, как предприятие не работает, у меня появились очень много вопросов от инвесторов. Те деньги, которые вложены в экономику Украины. Выводить их из Украины, останавливать предприятие или все-таки каким-то образом надо сотрудничать? А сотрудничать с каким? Дело в том, что что президент, что премьер-министр говорит о защите прав инвесторов, но я этой защиты не вижу. Поэтому я прошу вас подойти к этому вопросу очень серьезно, дать возможность работать предприятию, проводя необходимые проверки, мы не против. Тем более все правовые доказательства, которые... Я не вложу в те правовые и процессуальные вещи, которые я не понимаю, для этого есть юристы и адвокаты. Зачем мне, как гражданину Германии и э, в Украине, иметь спереди, сзади по бокам юристов-адвокатов, которым я плачу ненормальные деньги. Зачем мне это делать? У меня эти деньги нужно совсем на другой... Э, другую плоскость определять. Поэтому я вас прошу э, определиться таким образом, чтобы предприятие могло работать и совершать свою хозяйственную деятельность. Спасибо.